Всем доброй ночи. Я вот это вот не знаю, что это такое. Сейчас вот вышел на берег. На небе тучи. Одни тучи, ни одной звездочки нету. А вот это вот светит как прожектор. И это как прожектор светит вот. Вот. Это похоже на звезду, но это не звезда, потому что тучи его кругом. Вот. Попробуем приблизить полностью.